будет счастливым, в чьи бы руки он ни попал. В ближайшие несколько недель он получит постоянный новый дом. Лица, находящиеся под следствием или арестом, показанные в этой программе, сняты в период с февраля. Все арестованные подследственные на момент выпуска программы с октября 2002 по март 2003 года считаются невиновными, пока... Лица, показанные в процессе расследования или ареста в данной программе, сняты в период с апреля по октябрь 2004 года. Люди, находящиеся под следствием или арестованные в ходе данной программы, создававшиеся в период с апреля 2006 года по февраль 2007 года, считают... Лица, показанные в процессе расследования или ареста в данной программе, считаются невиновными до тех пор, пока суд не докажет обратное. Лица, против которых выдвинуто обвинение в этой программе, считаются невиновными до тех пор, пока их вина не будет доказана в судебном порядке.